День медицинского работника, который в Украине традиционно отмечают в третье воскресенье июня, как праздник людей, посвятивших себя благородному делу сохранения жизни и здоровья других, уже давно вышел за рамки сугубо профессионального праздника. Ведь в мире нет ни одного человека, который хотя бы раз в жизни не обращался за помощью к врачам. Эту мысль подчеркнула исполняющая обязанности начальника медико-санитарной части Нелли Тарасьева в поздравительной речи во время празднования во Дворце культуры. Приятно видеть полный зал счастливых, улыбающихся советов. И очень приятно, что здесь не одни медики, не только работники медико-санитарной части, но и жители города. Потому что медицина – это все-таки отдельная профессия. И медики сопровождают каждого человека всю его жизнь, идя рядом. От первого крика, и, к сожалению, до последнего вдоха. И я не устану говорить, что медицина — это не просто профессия, это состояние души. В медицину приходят многие, но остаются только сильные, смелые, отверженные люди, которые способны дарить свое тепло, любовь, душу, не только профессионализм. Всем людям, независимо от их социального статуса, веры в и национальность. У медицины нет белых, черных лиц. Нет ни арабов, ни армян, ни мусульман, ни христиан. У всех болит, а всем не Такая уж у нас работа. У нас 840 сотрудников. Из них 58% — это медики. Остальные — это и санитарочки, младшие медицинские сестры, они называют сейчас, и водители, и технический персонал, и хозяйственная служба. И все вносят свой лепту в нашу работу, защиту здоровья населения. И у нас не хорошая, скажем, комплектованность врачами, всего 66%. 50 врачей 67. И врачи работают с большой нагрузкой. Участковая терапевтическая служба комплектована на 47%. Хирургия на 30, травматология на 40, наша скорая помощь на 38. Поэтому, вкладывая только в свой профессионализм, в свое трудолюбие, мы можем вершить такие дела. Более 40 лет, около 50, работает Сафрова Людмилой Васильевна, Ефименка Алла Анатольевна, Чалова Наталья Ивановна, Семья Витальевича, Волтива Нина Александровна, Филиппова Титана Георгиевна и очень-очень еще много. И поэтому я хочу сказать вам большое спасибо. И пожелать вам искренне здоровья и дождаться, доработать до тех времен, когда придет молодое поколение, подготовить себе достойную смену. И только тогда сказать вам до свидания. Впервые за несколько лет, в 5 или 7 лет, мы участвовали в конкурсе на лучшую медицинскую сестру области. И наша медицинская сестра Оксана Марша вошла в полуфинал и заняла достойное третье место. Вот такая И город тоже не остается безучастным. Он нам помогает. я хочу спасибо сказать всем гражданам, которые отзываются и отачивают нам бензин. Но особые слова благодарности по сути и комбинату. Они всегда нам помогают. Также большое спасибо исполкому, водоканал, Шарсе. Они тоже оказали нам помощь в тяжелое время. Хочу поблагодарить коллег которые не остались тоже равнодушными. У нас была такая ситуация, когда нам не давали путь бензина, когда уже стыдно было выносить его за Бога. И тогда наши коллеги, не один, порядка 25 человек, отдали свою правдальную премию. И мы смогли купить бензин. Теперь никто не может сказать, что у нас в терапевтическом отделении и в детском нет кислорода. Мы купили два концентратора. Сейчас нам придут три каталки. И мы, наконец-то, в детской поликлинике за свои деньги сделаем навес для колясок. Несколько покойных. Спасибо, коллеги. Я от всей хочу вас еще раз поздравить с нашим профессиональным праздником. Пожелать вам здоровья, счастья, любви, благополучия. Благополучия морального, семейного, материального. И чтобы все-таки государство... Если мы идем в Европу, чтобы было такое понятие, как Европе, что врачи получали и медицинский персонал неприлично много. Дай Бог, чтобы это свершилось. Но вы все ждете, что я скажу о премии. Это всегда подождало. Да? Премию получите вы все. Городской голова Василий Тарасенко обратився ко всем медицинским работникам з приветственным словом. Нагоду вашого простійного свята, я медичного працівника, привіт сердечную подяку від цієї жовтогоської громади та мене особисто за вашу віддану працю безмежного населення, професійність, високу моральність і лікарську честь. Зі святом вас. Счастья вам и добра, нехай клятва и пократа никогда не будет обтяжным обовязком, а лишь приятной миссией. Самое главное богатство человека – это здоровье. Когда у человека нет здоровья, невозможно достигнуть каких-нибудь высоких больших успехов в жизни. Вы, медицинские работники, значит, э, с милосердием относитесь до наших э, солдоводцев, до ваших пациентов до больных. И э, временами даже, так сказать, доброе слово лечит человека. Я знаю многих из вас э, как настоящие профессионалы, как э, людей с большой группой. На сегодняшний день э, не так все равно, как хотелось бы. То есть есть много проблем насчет, есть много проблем и медсанчасти, особенно финансовые проблемы. Но ну, со своей стороны хочу заверить, что желтоудцы, э, исполнительный комитет э, постараются максимально чем можно помогать медсанчасти. Дякую вам здоров'я, вашим сім'ям, благополуччя і щораз постійно. З нагодення медичного працівника оголосити подяку міського голови за сумлідну працю в галузі охорони здоров'я, ваговий внесок і активну позицію у громадському житті лікарні міста та з нагодення медичного працівника в березі Ніні, Євгенії Євгенієві. От руководства и коллектива Восточного горно-обогатительного комбината с приятным сюрпризом не только для медиков, но и всех горожан выступили советник генерального директора Востгока Владимир Горячий и председатель профсоюза Борис Филиппов. в тот сложный период, который сегодня переживает наше государство, вспомните ну, серьезные, трагические где-то даже события, которые проходили в Киеве, я знаю, Наши медики тоже принимали это участие и практически в тяжелейших, опасных условиях оказывали помощь. Сейчас ваши коллеги также практически под, в боевых условиях спасают наших граждан, наших людей. За это вам огромный поклон, огромная благодарность от всех нас, от всех жителей, хотите от ваших пациентов, потому что вы все из ваших пациентов вам огромное спасибо. позвольте вот этот, ну, мне кажется, красивый букет вручить замечательному врачу. И в ее лице, как говорит всегда, всему коллективу медико-санитарной части. Уважаемые медицинские работники, гости, Разрешите прежде всего передать вам наилучшие поздравления с вашим профессиональным праздником от генерального директора комбината Сорокина Александра Геннадьевича, от многотысячного коллектива комбината. Значит, примите наилучшие пожелания. Что хочется вам пожелать? Мы все это пациенты, но хотелось бы, хотелось бы, чтобы кадровый состав, профессиональный состав вас обновляться, чтобы медицинское оборудование было, и я думаю, вы будете к этому стремиться, было на уровне современных требований. И зарплата у вас была, как в Европе. И я думаю, так будем. Мы поучаствуем в вашей программе, значит, ремонта регионских аппаратов. и наше предприятие «Восток Руда» тоже изменило желание. Так что мы в возводки «Восток Руда, берем такое обязательство в ближайшее буквально время. Все-таки эти два аппарата, которые на приемном покое вышли из строя, все-таки их надо привести в порядок, отремонтировать с тем, чтобы ну, нормально, полноценно функционировало приемное отделение. Ну и традиционно... Мы чаем также по линии профсоюзной э, грамоты, люди, которые совмещают хорошую работу профессиональных союз, активно-общественной деятельности. день со сцены Дворца культуры прозвучало еще очень много слов приветствий, поздравлений и искренних пожеланий от дорогих гостей. От имени нашего большого коллектива Приватбанка э, хочу всех вас поздравить с вашим профессиональным праздником, пожелать вам здоровья прежде всего, э, то, э, что вы дарите нашим людям, да, пускай Господь благословит, чтобы было здоровье у вас, чтобы были здоровы ваши семьи, чтобы радовали вас ваши дедушки. Спасибо вам за то, что по жизни вы боль людскую убираете, боретесь с ней. И жизнь людей от вас становится краше, чем лучше. Я хотел бы в этот праздничный день от имени коллектива, о я руковожу, всех вас поздравить с Днем Медика, пожелать счастья, здоровья, благополучия в ваших семьях. Спасибо за вашу. Інспом, з нашим найдорожчим найдорожчими, нашому житті, з нашими дітьми, дозвольте привітати вас від імені відділу освіти, виконкому міської ради від начальника, де відомі любов зі від себе особисто, з вашим професійним святом, вашим сім'ям, злагоди, достатку, добробуту і щоб ви з задоволенням йшли на роботу і з не меншим задоволенням поверталися до себе додому зі святом вас. так колеги, бо ви супроводжуєте людину від першого крику до останнього вибуху, а ми супроводжуємо від півтора року до семи років. Е е і хочу вам побажати здоров'я на снаги, людської шани, поваги від цього суспільства і достойних заробітних плат. Ви того коштуєте, щоб вам держава платила достойну заробітну плату. В этот день за профессиональные качества и в честь праздника медицинского работника были отмечены и награждены все лучшие сотрудники медико-санитарной части. Міністерства охорони здоров'я України медичних працівників, відзначаючи багаторічну сумнівну працю, високий професіоналізм, віддані справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня медичного працівника, наказую нагородити почесною грамотою Міністерство охорони здоров'я України Козенку Світлану Байсіїну. Охорони здоров'я нагороджується. Ви Леонід леоніт завідувач Давітувати відділення. Шановні друзі, це не тільки моє, це е, заслужена нагорода всім нашому колективу хірургії, яка на передовій медицині. По окончании официальной части праздник продолжила концертная программа, подготовленная творческими, вокальными, цирковыми и танцевальными коллективами Центра народного творчества, культуры и досуга.